Они молодчики, да, с победой. Заслуженные два очка. Молодчики. На себя ловили. Выстояли, да, в меньшинстве. Ключевое было, да, в начале третьего. Молодцы. 5-3. Все стояли. Илья, молодец. Здорово, да? Но от тренерского штаба, да, мы эту передаем в башке. Хочу пожелать, чтобы эта шапка ни у кого долго не задерживалась, да? Она должна ходить по рукам. Хорошее смысл слов. Молодчики, парни, жаль, что не дотерпели в конце, а так готовимся дальше, что?